часе Батны исчезновения Москва. Середина октября, улицы города, как всегда, суетливы. Но в этом утреннем хаосе была тишина. Странная, липкая, настораживающая тишина в доме, на окраине в одном из уютных таунхаусов района Жулебино. Михаил проснулся от ощущения холода. Постель рядом была пуста, и одеяло аккуратно заправлено. Как будто человек, спавший рядом, просто исчез, не потревожив ни один квадратный сантиметр ткани. Он встал, натянул футболку и вышел в коридор. Тишина. Ни запаха кофе, ни стука кастрюль. Только легкий скрип половиц и шепот дождя за окном. Михаил нахмурился. Анна всегда вставала первой. Всегда без исключений. Он прошел на кухню. Пусто. На вешалке не было ее пальто. Телефон исчез с тумбочки. Ванная была сухой, зеркало. Чистое на раковине, ни щетки, ни привычной помады. Михаил почувствовал, как в груди нарастает паника. «Анна», позвал он. Ответом была тишина. Он метнулся к детской Артем, и Мила спали мирно, будто ничего не произошло. Мила, укрывшись до ушей, слегка храпела, а Артем сжимал в руках плюшевого льва. Михаил взял телефон и позвонил Гудке. Без ответа второй раз. Третий сообщение: абонент вне зоны доступа. Он попытался не паниковать. Может, пошла за хлебом или срочно вызвали на работу. Но он знал, что это не похоже на Анну. Она была пунктуальна, ответственна до мелочей. Даже если нужно было выйти на 5 минут, она оставляла записку. Всегда. Но сегодня ничего. Прошел час второй. Михаил обзвонил всех подруг Анны, родственников, даже начальника ее в юридической фирме. Ответ один. Мы не видели ее с пятницы, а сегодня уже понедельник. Он обратился в полицию, но, услышав, что прошло менее 24 часов, дежурный только хмыкнул. Может, ушла к любовнику. Подождите, если не найдется, приходите с заявлением о розыске. Слово «любовник» эхом ударило в голову Михаила. Он не хотел в это верить. Но чем дольше он смотрел на пустую вешалку, на ровно заправленную постель, на детей, не знающих, что их жизнь только что треснула пополам, тем сильнее разрасталось в нем чувство предательства. Прошла неделя, потом месяц. Анна исчезла, будто ее никогда не было. Он находил себя стоящим у двери, вслушивающимся в шаги, в звонок, в звук ключа. Напрасно. Он проверял камеры у соседей. Ничего. Она ушла в ночь. Одна, без вещей, без слов. Дети начали задавать вопросы. Сначала простые: «Где мама?», потом более болезненные: «Она нас больше не любит. Это из-за нас». Михаил отвечал, как умел. Врал, как умел. Мама уехала по работе. Она скоро вернется. Она пишет письма, просто. Они еще не дошли. Но письма не приходили. Он проклинал ее, потом скучал, потом снова ненавидел, пытался забыть. Но каждая вещь в доме хранила ее. След-чашка с трещиной книги на полке. Аромат духов в старом шарфе. Он убрал все, уничтожил, стер ее номер, поменял замки, но ночью все равно звал ее имя. Прошли годы, Михаил стал другим. Закрылся, перестал пускать людей в свое сердце. В его глазах поселилась тень, холодная, взрослая, несгибаемая. Он начал бизнес, построил сеть логистических компаний, ставил цели, добивался. Все по плану. Только один пункт в жизни оставался неразрешенным. Анна. Он больше не искал ее. Только иногда в дождливые ночи просыпался от ощущения, будто кто-то смотрит на него. Из темноты, с улицы или даже из зеркала. Он не знал, что в этот момент на противоположной стороне улицы, в припаркованной машине с сатанированными стеклами, женщина в капюшоне держит в руках бинокль. На стекле запотевшее дыхание, на лице слезы. Анна вернулась.
Часть 2. Жизнь без нее. 8 лет – долгий срок. Для детей почти вся жизнь. Для Михаила – бездна, в которой он потерял себя. Он выстроил прочную оболочку график. Дисциплина, успех, железная воля. Он стал тем, кого в деловом мире уважали и боялись. В прессе о нем писали «человек без прошлого», «лидер новой волны», «волк с добрыми глазами». Но добрые глаза были только для журналистов. Дома Михаил был молчалив, резок и внимателен до болезненности. Он контролировал все оценки детей. Питание репетиторов, камеры в подъездах, доступ к телефону. В доме было тихо и стерильно. Никто не говорил о матери. Артему было 14. Он вырос высоким, худощавым, с вечной складкой между бровями. Учился отлично, занимался айкидо и программированием. Но в нем не было легкости, он не смеялся. Он считал себя мужчиной-опорой для младшей сестры и отца. Миле исполнилось 10. Девочка с огромными глазами и острым языком. Слишком взрослая для своих лет, слишком молчаливая, чтобы быть ребенком. Она все еще тайком смотрела старые фото, где мама держала ее на руках. Она не говорила о маме, но каждый вечер перед сном шептала: «Если ты слышишь, я не злюсь, просто вернись». Михаил слышал это, и каждый раз сердце его сжималось. Но он не показывал, он не имел права быть слабым. Тем временем, на другой стороне Москвы, в маленькой съемной квартире на Арбатских переулках, жила женщина по имени Ирина Савельева. У нее были короткие волосы, очки и шрам на шее, который она скрывала шарфом. Она редко выходила днем. Работала удаленно, якобы копирайтер. Не принимала гостей, ее голос знали только курьеры и аптекари. Но ночью Ирина снимала очки. Доставала из сейфа миниатюрный планшет, в котором было все фото Михаила Артема, Милы планы дома. Расписание школы камеры с парковки. Она наблюдала, не вмешивалась, не дышала. Анна Ирина — это она. Новая личность, новая оболочка, та же душа. Она вернулась после 8 лет крови, песка, страха и вины. Анна сбежала из черной клетки не по своей воле. Когда ей передали ультиматум, или ты вернешься, или они узнают, кто ты есть, и заберут твоих детей, она не колебалась. За одну ночь сожгла все: паспорта, контакты, воспоминания. Исчезла, ушла с холодной решимостью, но внутри умирала. Они сказали, что это последнее, что после серии заданий ей дадут свободу. Она поверила. Она хотела верить. Но свободы не было. Сначала были миссии точные, быстрые, жестокие. Потом подозрения, кто-то следил за ней. Кто-то подставлял, Анна поняла ее. Используют как пешку. И она начала собственную игру. Она нашла способ исчезнуть из системы ЭРСа фальшивыми документами, с новыми шрамами и новой жизнью. И вернулась в Москву не к Михаилу, к детям. Она следила за школой, охраной, друзьями. Артема однажды спасла Милу от падения на льду, незаметно подбежав, подхватив, исчезнув Мила. Обернулась, но увидела только силуэт. Анна ночами сидела в машине, слушала, как в окне детской звучат колыбельные. Михаил все еще ставил их каждый вечер. Она хотела подойти, рассказать, но не могла. Слишком рано, слишком опасно. Однажды вечером, когда Михаил вел детей из школы, его кто-то сфотографировал. В тот же вечер снимок оказался в ее планшете от анонимного источника. Надпись «Ты не единственная, кто следит за ними». Анна побелела, руки задрожали. Они здесь клетка, все еще рядом. И в тот же день в почтовом ящике Михаила появилось письмо без подписи на обычной белой бумаге. Ты не знаешь, кто спит рядом с тобой, но она знает все о тебе, и она уже рядом. Вопрос в том, ты узнаешь ее до того, как станет поздно. Михаил перечитал трижды.
И впервые за 8 лет подумал, а если она не сбежала? А если ее заставили? Но кто? И зачем теперь возвращаться? Ночь в Москве была наэлектризована. Анна стояла на крыше, глядя в окно, за которым ее дети смеялись над фильмом. Михаил наливал чай. Он все еще ставил их любимую кружку на подставку. Все еще поправлял плед на диване. Все еще был ее... Но слишком много времени прошло. И слишком много крови пролито. Часть 3. До брака она была. Другой Анна Орлова родилась не в Москве, не в Петербурге и даже не в России. Ее детство прошло в безымянном военном городке в Восточной Европе, где улицы назывались по номерам, а люди по кличкам. Родителей она не помнила. Мать умерла, при родах отца не существовало в базе. Воспитывали ее военные кураторы и одна женщина с холодными глазами, которую она называла Татьяна Николаевна. С 8 лет ее учили убивать. Не прямо сначала метать ножи, читать лица, изучать яды, потом стрелять, потом исчезать. Детей в центре было 5. Анна Павел, Лена Мартин и девочка по прозвищу Муха. Из них выжили 3. Анна лучшая, why does Surya Warner only one? Когда ей исполнилось 17, она прошла первое боевое задание. Переодевшись в официантку, проникла на частный прием и влила яд в бокал польского бизнесмена, торговавшего оружием. За это получила новое имя, новый паспорт и доступ к внешнему миру. Так она стала частью черной клетки организации, не существующей ни в одной разведке, но держащей в страхе банкиров, дипломатов и преступников по всей Восточной Европе. Ее задачи были ясны: устранить, выкрасть, воздействовать. Проблема была в том, что она не ошибалась никогда. В 24-м году Анна получила новую миссию работы в Москве. Под прикрытием ей предстояло сблизиться с потенциальным предателем и из бизнес-элиты завоевать его доверие, передать информацию. Этим человеком был Михаил Сергеевич Захаров. Но когда она увидела его впервые, высокого, ироничного, с глазами, в которых не было зла, ее сердце дрогнуло. Он был не похож на тех, кого она знала. Он не играл. Он просто был. И впервые за всю свою жизнь она захотела выбрать себя. Анна нарушила протокол. Вместо сближения и манипуляций она влюбилась в Михаила. Тоже быстро и искренне, с тем отчаянием, которое возможно только когда два одиночества сталкиваются в нужное время. Он сделал предложение через полгода. Анна понимала, что живет на заемном времени, но хотела продлить его. Она порвала контакт с клеткой. Исчезла, сожгла, сим-карту, удалила каналы. Придумала легенду родом из Омска, родители умерли. Работала юристом в малой конторе. Михаил верил. Или хотел верить. Они поженились, родились дети. Первые годы были счастливыми. Анна смеялась впервые за всю жизнь. Но в тени осталась одна вещь долга. Однажды, когда Миле было всего 3 года, Анна получила письмо без обратного адреса, без имени. Внутри фото Михаила, Артема, Милы и одна строчка: «Если хочешь, чтобы они жили, вернись. У нас новое задание для тебя». Сердце Анны сжалось. Она не колебалась. Ночью она встала, собрала паспорт, старый пистолет, планшет с кодами, поцеловала детей в лоб и посмотрела в глаза Михаилу последний раз. Он спал. Она запомнила, как его рука сжимала подушку, как шевелились губы. И ушла. С этого момента начались 8 лет ада. Клетка не простила ее бегство. Заставили начать с нуля, новые задания, новые люди, но все жестче, все бессмысленнее. Не политика, месть, расчеты, устрашения. Анна стала машиной. Только по ночам, смотря в телефон с фото детей, она плакала. В 32 она совершила ошибку. На задании в Сербии вместо устранения цели
спасла девушку, похожую на Милу. Сбежала с места, вертолет не прилетел. Куратор сообщил, это было испытание. Она провалила, ее признали неполноценной. Анну закрыли в изоляторе на Кавказе. Там обучали новых убийц и издевались над старыми. Там она встретила Павла, того самого из детства. Он был теперь одним из руководителей. Он ее пожалел, оставил ей шанс. Исчезни, если сможешь. Но если хоть один из них умрет, это будет на твоей совести. И Анна исчезла. С фальшивым паспортом, чужой внешностью и шрамом на щеке она вернулась в Москву под именем Ирина Савельева. Она не собиралась возвращаться к Михаилу, но должна была убедиться, они живы. В первый же день, наблюдая за домом, она поняла, да живы, но разбиты. И хуже всего Михаил не знает правду. Анна почти решилась подойти, но вдруг в дверь ее квартиры постучали. Никто не должен был знать, где она. Никто. Она прижалась к стене, сжав нож в руке. Голос: «Ира, это доставка еды. Откройте, пожалуйста». Но она знала, она не заказывала ничего. Это был сигнал. Они нашли ее. Они все еще следят. И на этот раз у них есть план. Часть 4. Цена молчания. Анна замерла у двери. Голос снаружи был слишком ровным, слишком нейтральным. Настоящие курьеры не стучат так тихо и не повторяют одни и те же слова. Дважды слово в слово. Это был код. Они рядом. Кёсёсина. Она медленно, бесшумно отошла назад, достала планшет из тайника в стене и нажала на тревожную кнопку. Это не вызов помощи, наоборот. Эта кнопка запускала цепочку самоуничтожения всех данных, которые она хранила 8 лет. Фото, координаты, планы. Все лишь одно досье осталось нетронутым на Михаила. Дверь больше не стучали. Анна подползла к окну на кухне, сквозь занавеску увидела тень. Один второй. Глупо было думать, что они оставят ее в покое. Не после всего, что она знала, не после провала. Она выскользнула в подъезд через черный ход, спустилась по пожарной лестнице, обогнула соседний дом. Сердце колотилось в груди, но тело двигалось с точностью машины. Годы тренировок не забываются. Через 15 минут она была в метро. Пот стекал по виску, спина все еще горела от старой раны. Она смотрела в стекло вагона и впервые за долгое время увидела в нем себя настоящую, усталую, опасную охотницу-жертву. На следующее утро она нашла новую квартиру в районе Люблина в старом доме с облупившимися стенами. Деньги были, но время нет. Анна понимала, клетка не простит дважды. Они уже рядом, и хуже всего в опасности Михаил и дети. Она начала охоту. Первой целью стал Павел, старый друг-куратор. Он часто бывал в элитном клубе под видом спортивного тренера. Анна провела 3 дня в засаде, изучая маршрут повадки. На 4-й пробралась в его номер через окно. Когда он вошел, она сидела на подоконнике, скрестив ноги, как в детстве. «Ты мертва», — сказал он тихо. «Мы хоронили тебя дважды?» «Не так глубоко, как стоило», — ответила она. «Зачем пришла?» Анна подошла ближе, приставив лезвие к его горлу. «Где мои дети?» Павел замер, не сразу понял, потом улыбнулся. «Ты правда думала, что они просто так оставили тебя в покое?» Анна не дрогнула. «Я знала, что за мной следят, но теперь вижу, они пошли дальше, и ты часть этого. Я просто живой, Ань. Ты выбрала предательство, а у нас за это платят родными». Она ударила не насмерть, но больно, чтобы он запомнил. Павел, с трудом дыша, прошипел: «Они не навредят им. Пока ты полезна. Но ты должна выполнить последнюю задачу». «Нет, не нам».
Тогда прощайся с Артемом, он первый в списке. Анна ушла с чувством, будто разрывает себя на части. Сердце хотело вернуться к детям. Инстинкт требовал спрятать их. Но разум понимал, пока она не узнает план целиком. Она только приманка. На следующий день она получила письмо, настоящее бумажное, внутри фото. Мила, школа, черная машина неподалеку. Артем выходит из тренажерного зала, часы слежки. И подписано: «Выполни задание, тогда свобода». Как мы и обещали, объект Захаров Михаил Сергеевич. Устранить 72 часа. Мир Анны рухнул. Михаил, кто? Он был их целью? Именно он. Сначала истерика, потом тишина. Она не кричала, не плакала, села. Открыла планшет, начала искать. Все маршруты Михаила, деловые партнеры, водители, офисы, встречи. Как будто вернулась в старую роль. Только теперь цель не убить, а спасти. В ту же ночь она тайно пробралась в подземный паркинг возле бизнес-центра, где работал Михаил, пряталась за колоннами, как тень. Когда он подошел к машине, она была уже рядом. «Не кричи, это я!» Он обернулся, в глазах паника, шок, боль, гнев. «Анна, нет времени объяснять, они идут за тобой и за детьми». «Кто они?» «Те, от кого я ушла 8 лет назад». Михаил стоял как вкопанный. Потом шагнул к ней, но в этот момент прозвучал выстрел. Пуля просвистела в сантиметре от его плеча. Стекло машины взорвалось. Анна схватила Михаила и потащила за собой. «Бежим!» Началась настоящая охота, гараж превратился в лабиринт из металла и дыма. Погоня, удары, выстрелы, бег по лестнице. Михаил с трудом поспевал за ней. Она вела его через технические коридоры, вентиляционные шахты вплоть до заброшенного ангара. Там спрятанный мотоцикл. Они взлетели, как пуля в ночь. Только когда оказались на мосту за городом, Михаил смог заговорить. «Ты... Кто ты, черт побери?» Анна остановила мотоцикл, посмотрела ему в глаза. «Я та, кто защищала тебя все это время, тебя и наших детей. И если мы не найдем выход, они станут следующими». Части 5 клетка закрылась. Они добрались до старого укрытия базы времен, еще юности Анны, спрятанной под фабрикой на юге Москвы. Михаил молчал всю дорогу. Он смотрел на жену, ту самую, которая исчезла 8 лет назад, и не узнавал в ней ни черты той женщины, которую он любил. Перед ним сидела не Анна, а солдат, убийца, стратег. «Ты все это время была...» Он не мог закончить фразу. «Да коротко», — ответила она, — «именно поэтому я ушла». Почему не сказала: «Потому что тогда тебя и детей бы уже не было». Да тишина. Анна запустила планшет, на экране замелькали файлы. Вся информация, что ей удалось собрать: местонахождение клетки, маршруты транспорта, имена кураторов, данные о взятках, пропавших людях. Михаил смотрел с ужасом. «Они работают под прикрытием благотворительной организации», — сказала она, — «детские дома лагеря. Программы перевоспитания. Там они находят будущих убийц. Ты была одной из них». Она кивнула. «Но у нас нет времени на воспоминания. Сегодня они прислали новое письмо». Анна достала конверт, внутри только одно фото. Артем и Мила, связанные с кляпами, во рту сидят в каком-то пустом ангаре. Глаза Милы полны ужаса. И записка: «Ты не выполнила задание, теперь мы хозяева их судеб. Ты знаешь правила, у тебя 24 часа». Руки Анны задрожали. Она выронила фото, упала на колени. «Я обещала, я поклялась, что убегу от этого, что никогда больше не позволю». Михаил подошел, сел рядом, обнял. Она впервые за все эти годы заплакала по-настоящему, без сдержанности, горько, истерично в голос. «Я все разрушила, все...» «Нет», — твердо сказал он.
Это они все разрушили. Мы вернем наших детей вместе». И тогда Михаил впервые за 8 лет показал свое настоящее лицо. «Я не просто бизнесмен, Аня. Я наследник и глава группы «Белый предел». Мы единственные, кто системно воюет с такими, как Клетка». Анна вскинула голову. «Что? Я узнал о них, когда ты исчезла. Я думал, ты умерла или была похищена ими. Я поклялся уничтожить все, к чему они прикасаются. У меня есть команда, деньги, технологии. Почему ты молчал? Потому что если бы они узнали, что я связан с тобой, дети были бы мертвы давно». Они смотрели друг на друга две маски, две судьбы, два солдата, которые когда-то были просто мужем и женой. Теперь союзники. План созрел за ночь. Анна вспоминала все, что знала о привычках Клетки. Михаил подключил своих специалистов, спутники техников, бывших оперативников ФСБ координаты, на которых был сделан снимок с детьми, отслеживались по отражению света и углу тени. Данных было достаточно, чтобы вычислить сектор заброшенный промышленный пояс в районе Химок. В 3:40 утра команда «Белого предела» в составе 7 человек выехала к ангару. Анна шла первой в черной одежде с глушителем и ножом у пояса. Михаил позади в бронированном авто координировал операцию. Впереди была разведка, снайперы на крышах, дроны в небе. Все по военным стандартам. Но Клетка тоже знала. Они подошли к ангару снаружи. Пусто, ни одного охранника, ни камер, ни света. Анна подняла кулак, сигнал остановиться. «Слишком тихо», — прошептала она. И тут вспышка, взрыв. Земля ушла из-под ног. Пыль, крик, удар в уши, упавший металл. Кто-то из команды Михаила кричал по рации, другой хрипел от ранения. Анна поднималась, оглушенная, кровь стекала по щеке. И тут она увидела их, Артем, Мила. Внутри ангара в клетке стеклянной, охраняемой. Но к ним уже шел Павел с пистолетом. Анна бросилась вперед. Михаил закричал, приказывая остановиться. Поздно. Все произошло в 3 секунды. «Стой!» — крикнула Анна. Павел обернулся. Она выстрелила. Пуля пробила ему плечо, он упал. Сигнализация завыла, окружающее пространство ожило из тени. Вышли наемники Клетки, вооруженные до зубов. Началась перестрелка. Анна прорвалась внутрь, несмотря на пули. Ударила прикладом охранника, разбила замок, обняла детей. «Мамочка», — прошептала Мила, едва дыша. «Да, детка, мама здесь». Но путь назад был закрыт. Вся команда Михаила была отброшена. Анна осталась внутри с детьми. И тогда в рации Михаила раздался голос «Отдай жену. Или мы убьем их всех». Михаил сжал кулак. Смотрел на монитор, где видел жену и детей, окруженных врагами. Его глаза были стальными. Он включил микрофон и сказал: «Я отдам тебе не жену. Я отдам тебе войну». Часть 6. Михаил больше не тот. На экране в центре командного пункта отображалась живая трансляция. Анна, истекающая кровью, прикрывает собой детей в середине ангара. Павел с простреленной рукой пытается подняться повсюду, вспышки стрельбы. Михаил стоял, сжав кулаки перед картой, словно шахматист перед последним ходом. «Все единицы внимания», — произнес он в рацию голосом, в котором больше не было ни капли бизнесмена, только командир. «Начинаем операцию «Снежный предел». Работать по схеме «Чистый сектор». Цель — захват ангарного комплекса и уничтожение ячейки. Анна и дети — приоритет. Принято, раздался голос из динамиков. Подтверждаю, задействуем дронов и ракетную мини-систему. Да все. Взгляд Михаила стал ледяным. Я не позволю им забрать мою семью. Никто не уйдет. Через 8 минут над районом Химок
с гулом взлетели дроны-штурмовики. Они были модифицированы бесшумные, с системой теплового захвата и с микрозарядами, способными пробить бронированные окна. Управлял ими лично оперативник из команды Михаила по прозвищу Лис. Одновременно с этого момента были задействованы 6 мобильных групп. Каждая с точным планом зачистки. Они приближались со всех сторон через подземные туннели по крыше, с тыла через вентиляцию. Все синхронизировано по секундам. Внутри ангара Анна, раненая в плечо, держала детей за спиной. Она чувствовала, как пульс уходит, но не могла упасть. Мила дрожала. Артем стиснул зубы и смотрел в глаза врагам, как отец твердо с вызовом. «Отпустите их, я здесь, я никуда не уйду», сказала Анна, обращаясь к Павлу. Павел с трудом поднялся, лицо перекошено от боли. «Ты всегда была слишком гордая, но теперь все кончено. Анна Клетка сильнее тебя и сильнее Михаила. Ты не понимаешь», — она прошептала. «Он больше не тот, кого ты помнишь». И тут раздался взрыв. Стена ангара разлетелась, словно картон. В клубах дыма появились черные фигуры. Один за другим врывались бойцы. Белого предела, в четкой формации с криками. Руки вверх, всем на пол. Но началась бойня. Анна укрыла детей за металлическим ящиком, взяла пистолет и пошла вперед. Время вернуться. На глазах Михаила на экране его жена снова стала той, кем он никогда не знал ее. Сгибаясь в падении, скользя по полу, метая ножи, уклоняясь от пуль. Рядом взорвались дроны с хирургической точностью. А Павел пытался бежать, но его остановил Михаил. Лично он вошел в ангар в бронежилете с автоматом, обошел весь хаос. И когда Павел, хромая, пытался через задний ход выбраться, Михаил поставил ему дуло к затылку. «Мы раньше не встречались, но я о тебе знаю все. Ты просто муж той, кто предала нас, а ты тот, кто тронул моих детей». Михаил нажал на курок. Без сожаления. Через 15 минут ангар был зачищен. Анна сидела у стены, зажав рану. Михаил подбежал, опустился рядом. «Живая? Пока да, а дети...» Он обернулся. К ним уже подбегал врач из его команды. Артем держал Милу за руку. Она плакала, но, увидев мать и отца рядом, сжала губы и выпрямилась. «Мы теперь вместе?» — спросила она. «Теперь да», — сказал Михаил. «И никто больше вас не тронет». На следующий день вся семья уже находилась в одном из загородных убежищ. Система безопасности уровня президента. На окнах непробиваемое стекло. Охрана, медицинский блок. Анну зашили, привели в порядок. Михаил не отходил от нее ни на шаг. «Я хочу знать все», — сказал он. «Все, что ты скрывала». Анна молча кивнула. В тот вечер она рассказала всю правду о центре, о первом убийстве о клетке, о миссиях, о побеге. Михаил слушал, не перебивая. Лишь глаза его стали старше, мудрее. «Они больше не вернутся», — сказал он. «Но у нас остались те, кто еще связан с ними». Анна посмотрела в окно. Листья кружились за стеклом, осень. «Думаешь, стоит мстить?» «Я думаю, мы теперь с тобой команда, и у команды своя война». В темноте неизвестный принял звонок из Москвы. Павел мертв, план провалился. Белый предел вмешался. Голос на другом конце провода был холодным, как сталь. «Тогда пора вывести карту. В игре еще осталась Светлана. Часть 7. Лабиринт лжи». 3 дня прошло с момента спасения. В укрытии за городом царила мнимая тишина. Анна восстанавливалась после операции «Дети». Понемногу приходили в себя. Михаил занимался переговорами с международными контактами, чтобы зачистить следы операции. Он казался спокойным, но внутри зреющее беспокойство нарастало. Слишком быстро все закончилось, слишком легко.
На четвертую ночь в сеть Центра защиты проник неизвестный сигнал. Он длился всего 4 секунды, но в этих 4 секундах зашифрован был голос. Женский, хриплый, узнаваемый. «Анечка, ты правда думала, что все было о тебе?» Анна проснулась в холодном поту. Сигнал прослушала трижды. Затем сжала зубы. Руки сжались в кулаки. Светлана жива. Светлана была больше, чем наставник. Она создательница клетки. Женщина без возраста, без биографии, без эмоций. Именно она обучила Анну в детстве, научила убивать, дышать без звука, исчезать. Но когда Анна бежала из организации, Светлана считалась погибшей в взрыве базы в Румынии. Официально? Теперь она говорила и смотрела. Михаил активировал протокол «Кристалл», систему перехвата шифрованных каналов. Через 2 суток они отследили исходный сигнал. Грузия, горы. Бывшая советская станция слежения, давно покинутая. Но спутники зафиксировали признаки движения конвоя. Техника, топлива. Именно там пряталась Светлана. Анна настояла. «Я еду лично». «Нет», — Михаил поднял руку. «Это ловушка. Она знает, что ты не оставишь ее в живых. Она ждет тебя». «Пусть ждет», — я устала убегать. Команда из 5 человек. Михаил, Анна, 2 бойца предела, и аналитик отправилась в Грузию под видом научной экспедиции. Дети остались под охраной. Это была первая разлука с тех пор, как семья воссоединилась. Артем стоял молча, но глаза говорили «Вернись». Мила обняла мать крепко, как будто прощалась навсегда. Путь в горы был трудным, разрушенные дороги, контроль со стороны коррумпированной милиции, дроны врага. Подход к станции занял 2 дня. Анна не спала. Она сидела у костра, смотрела в темноту. «Думаешь, она простит тебя тихо?» — спросил Михаил. «Она не знает, что такое прощение. Она сама ложь». На 3-ю ночь они добрались до подножия объекта. Огромная антенна возвышалась, как скелет чудовища. Свет едва заметен, тишина. Слишком тишина. Они проникли внутрь в 04:17. Все было покинуто, пыль лестницы, покрытой ржавчиной. Нет охраны, нет систем слежения. И в самом центре стол, на нем фотография. Артем и Мила с крестом, перечеркивающим лицо Милы. Анна побелела. Михаил выругался. И тут зазвучал голос. «Вы, как всегда, опоздали, мои дети». На экране появилась она. Светлана, такая, какой Анна ее помнила. Седые волосы, глаза цвета, стали губы без тени эмоций. «Ты выбрала слабость, Анна, семья. Дети — любовь». Все эти слова — иллюзия, их легко разрушить. «Где мои дети?» — прошипела Анна. «В безопасности? Пока что. Но вопрос не в них, а в тебе. Ты ключ, ты ядро». Михаил отодвинул Анну и встал перед камерой. «Я уничтожу тебя, если ты хоть пальцем». Светлана засмеялась впервые. «Глупый Михаил. Думаешь, ты командуешь. Вся твоя империя — тень моей игры. Я позволила вам выиграть в ангаре, позволила. Я хотела, чтобы Анна пришла ко мне, чтобы завершить цикл». Экран мигнул, из пола открылся люк. Вниз темная шахта, Светлана исчезла с экрана. Они спустились, Михаил настаивал идти первым, но Анна шагнула первой. Подземелье было похоже на лабиринт. Двери, зеркала, шум воды. В каждой комнате воспоминания. Фото Анны в детстве, кровь, уголки старого центра. Она поняла, Светлана не прячется. Она играет. Они дошли до последнего зала. Там пусто, только кресло, и в нем Мила. Связана живо. «Мамочка!» — прошептала она. Анна бросилась вперед, но с потолка опустилась клетка. Захлопнулась «Ванесуминидумам», «Десанусумрн», «Пищан». Из тени вышла Светлана.
Все, что ты любишь, я могу отнять. Но я дам тебе выбор. Умри, и девочка уйдет. Живи, и она погибнет. Анна прижалась к прутьям. Я не боюсь тебя ни секунды. Тогда прощай. Светлана нажала кнопку, но в этот миг пол разлетелся, и снизу поднялся Михаил с бойцами, с дымовой гранатой Светлана. Отшатнулась клетка, взорвалась. Анна схватила Милу и упала с ней в руки Михаила. В темноте застрочили выстрелы. Светлана исчезла. Они бежали по туннелям в пыли среди пуль, сжимая друг друга. Кто-то из врагов кричал по-грузински, кто-то звал вперед, но уже было поздно. Белый предел поднял в воздух вертолет. Их вытащили в последний момент. В Москве в штабе Анна смотрела в зеркало. «Она все еще жива», — сказала она. Михаил кивнул. «Но теперь она знает, мы не такие слабые, какими были раньше». Часть 8 личности раскрыты. Они вернулись в Москву на третий день после спасения Милы. Анна была бледна, руки дрожали. Михаил молчал. Он знал, что самое сложное теперь не погони, ни пули, ни клетка. Самое сложное — разговор с детьми. В укрытии было тепло, стерильно, даже уютно. Но тишина там была не мирной, а плотной, как пелена. Артем сидел в углу, не сводя взгляда с матери. Мила в кресле с ногами под себя. Обнимала игрушку, которую Анна принесла ей, еще в детстве зайца с оторванным ухом. Девочка была бледна, но глаза ее были живыми. И в этих глазах страх. Анна села на пол, перед ними Михаил рядом. Она посмотрела в глаза сыну потом дочери и произнесла: «Нам нужно рассказать вам правду всю». И разговор длился больше часа. Анна рассказала о детстве в клетке, о тренировках, об убийствах, о том, как она влюбилась в Михаила, как ушла, чтобы защитить их, о том, что не могла говорить, не имела права, что за каждое ее решение стояла кровь, что она не героиня, не спасительница, она оружие, которое пыталась стать матерью. Михаил дополнил о своей второй жизни, о том, как после исчезновения Анны он создал свою организацию, чтобы найти ее, как превратился в врага для клетки и даже не подозревал, что все это время воевал с людьми, которые были ее прошлым. Он рассказал о планах, о Светлане, о риске и о том, что теперь они больше не могут скрываться. Когда все закончилось, тишина повисла над ними, как свинец. Мила первой встала, подошла к Анне, обняла. «Я знала, что ты не просто исчезла. Я чувствовала...» Анна сжала ее в объятиях, зарывшись в волосы дочери. «Прости. Прости, что я не была рядом, что не услышала, как ты росла». «Но ты же вернулась», — прошептала девочка. Артем стоял неподвижно. «Так значит, вся моя жизнь была ложью?» «Нет, тихо», — сказал Михаил. «Все, что мы делали, чтобы защитить вас, мы хотели дать вам выбор, детство, свободу. А мне нужна была правда», — голос Артема дрожал. «Я искал тебя каждую ночь, я думал, ты умерла. Потом, что ты бросила нас, потом, что ты просто забыла, а ты в это время убивала». Анна не выдержала, подошла, присела. «Да, я убивала, и каждую каплю крови носила в себе. Я не оправдываюсь. Я просто хочу, чтобы ты знал, ты моя жизнь. Не причина моей боли, а смысл борьбы». Он отстранился. «Мне нужно время», и ушел в другую комнату, захлопнув дверь. Анна не плакала. «Он имеет право», — сказала она. «Я бы тоже отстранилась от себя». Михаил подошел, сел рядом. «Он сильный, просто сейчас все рушится, но он все поймет. Я чувствую». Анна сжала его руку. «А если не поймет? Тогда мы будем рядом до тех пор, пока не сможет простить». Прошло 2 дня, Артем почти не разговаривал. Ему дали пространство. Он сидел на крыше, смотрел на город. Читал, писал что-то в тетрадь. Иногда подходил к сестре молча,
приносил ей сок или укрывал пледом, но к Анне не приближался. И вот на третий вечер, когда она сидела одна в зимнем саду, он подошел медленно, сел напротив. «Я все думал. Если бы я был на твоем месте, ушел бы я...» Анна подняла взгляд. «Не знаю, надеюсь, нет. А если бы нам с Милой угрожали...» Молчание. «Я бы сделал то же», — произнес он. И посмотрел в глаза. «Только прошу, больше никогда не лги, даже если правда страшная». Анна кивнула и впервые за все время заплакала. Но это были не слезы вины, это были слезы надежды. В тот же вечер вся семья ужинала вместе. Михаил подал пасту, которую когда-то готовил сам, в те годы, когда Анна только переехала к нему. Мила рассказывала, как в подземелье мечтала о шоколадном мороженом. Артем шутил тихо, но уже с мягкостью в голосе. Анна смотрела на них как на чудо. Они все еще ее семья, но в тот же момент в соседнем районе на верхнем этаже пустующего здания Светлана смотрела через бинокль в сторону того самого укрытия. «У них счастье», — прошептала она, — «надолго ли?» Рядом стоял человек в маске. На шее шрам, на запястье татуировка клетки. Светлана повернулась к нему. «Готовь группу. Мы забрали детей, теперь мужа. А Анна? Она придет сама. На коленях часть девяти возмездия». На рассвете над Москвой нависла тревожная тишина. Все казалось спокойным, улицы, станции, даже небо. Но в доме на окраине за 4 уровнями защиты экран командного центра вспыхнул тревожным красным. Сигнал проникновения, локация, уровень. Да-да. Анна подскочила первой. Михаил уже был у терминала. Он знал этот почерк. Светлана. Никто другой не осмелился бы атаковать в лоб. Никто, кроме нее. На камерах движения 5 в масках. Один из них — высокий шрам на шее, татуировка на запястье. Анна узнала его сразу. Иван Ратников, ее бывший напарник, единственный, кого она когда-то пожалела и пощадила. «Они пришли за Михаилом», — сказала она. «А значит, пришли за всем, что мы построили», — ответил он. Анна схватила кобуру, пристегнула нож к бедру. Михаил поднял тревогу по всем каналам. «У нас 11 минут до внутреннего контакта. Эвакуация детей — приоритет», — отдал он команду. Но тут сработала система 2-го уровня. Значит, часть команды уже внутри. Анна поняла. Они продались, кто-то из своих предатель. «План Б», — сказала она, — «я сдержу их на уровне -2, ты уходи с детьми, я не оставлю тебя. Если они возьмут тебя, все пропало, я вытащу тебя, как ты вытащил меня». Они обнялись быстро, без слов. Как перед войной. Анна спустилась в нижний уровень, тень в полутьме. Один из врагов двигался по коридору с автоматом. Она метнула нож бесшумно, точно в горло. Иван Радников чуть дальше смотрел в камеру. «Я знал, что ты появишься». «А я знала, что ты еще жив», — ответила она. «Светлана скучала по тебе. Я тоже по ней. Особенно по тому моменту, когда буду видеть, как она падает». Он усмехнулся. «Ты не изменилась. Я стала хуже». Начался бой. На расстоянии в 30 метров огонь. Грохот, крики. Анна действовала как зверь. Один выстрел, один труп. Иван был хитер, но медлил, хотел играть. Она же хотела закончить. Через 5 минут все стихло. 3 мертвы. Один сбежал, Иван ранен. Анна подошла к нему, опустила дуло к лбу. «Это за Михаила. Ты не стреляешь в старых друзей. Я стреляю в предателей». Выстрел. В это время Михаил уже вел детей через эвакуационный тоннель. Артем помогал Миле, оборачивался каждые 10 секунд. «Папа, а мама? Она придет. А если нет?» Михаил остановился, сел на колено.
Мама не герой, буря, и бури не умирают. На выходе из тоннеля их ждал удар Светлана. Сама, эм, с холодной улыбкой и десятком бойцов. «А вот и король», — сказала она. «Пришел без короны». «Пришел за финалом», — ответил Михаил, активируя импульс на руке. Раздался гул из-под земли, поднялись бойцы белого предела, контратака. Бой разгорелся на старом вокзале под землей среди ржавых вагонов. Михаил прикрывал детей, стрелял четко с военной точностью. Светлана пряталась за колонной, направляя своих как дирижер оркестром смерти. Анна появилась внезапно, с разбитым лицом, кровью на руках, но живая она прорвалась сквозь пыль, как тень, и крикнула «Светлана». Женщина обернулась. «Ты опоздала, Анечка». «Нет, ты опоздала стать человеком». Анна бросилась на нее. Никаких пуль. Только руки женщина против женщины, боль против боли. Удар, захват, переворот, падение. Обе рухнули на бетон. Светлана попыталась выхватить нож. Анна отбила коленом в грудь локтем, в висок. «Это за детство», — шепнула она. «Это за каждого ребенка, кого ты сделала оружием». И удар. Последний. Светлана затихла, глаза открыты, пустые. Тишина после бури. Михаил подошел, Артем и Мила бежали к матери, обняли. Она упала на колени. Все, все закончилось. Михаил обнял ее сзади. Нет, все только начинается часть. 10 и новая жизнь, прошел ровно год. Ровно 12 месяцев с того дня, когда клетка перестала существовать. Когда имя Светланы исчезло из всех баз данных. Когда пули замолкли и страх начал отступать. Семья Захаровых переехала далеко за 1000 километров от Москвы, ближе к Байкалу. Здесь воздух пах не порохом, а хвоей. Здесь утро начиналось не со сводок и тревог, а с запаха свежеиспеченного хлеба и звона ложек в чашках с молоком. Дом стоял на пригорке, просторный, деревянный, с камином и теплицей. С окна второго этажа открывался вид на озеро, гладкое, как зеркало, безмолвное, как покой, которого они так долго ждали. Анна стояла у окна, на ней был свитер. Михаила немного великоватый, пахнущий. Им она держала в руке чашку и смотрела, как Мила и Артем играют в снежки. Мила хохотала, Артем пытался быть серьезным, но все равно улыбался. Настоящим. Михаил подошел сзади, обнял. «Не верится, что все это с нами. Я каждый день боюсь проснуться, но мы проснулись в мире, где не надо убивать. Я все еще не знаю, кто я, Миша. Ты мама и женщина, которую я люблю. Этого достаточно». Она прикрыла глаза. «А если прошлое вернется?» Он наклонился, поцеловал в висок. «Тогда мы встретим его вместе». Днем они вместе строили снеговика. Артем, как старший, делал все по геометрии. Мила таскала морковку и пыталась сделать ему ресницы. Анна и Михаил просто смотрели, смеялись, наслаждались каждым мгновением. Иногда по вечерам приходили соседи местные. Простые, добрые, не задающие лишних вопросов. Звали Анну медсестра, Михаила инженер. Никто не знал их настоящих имен, и никто не пытался узнать. Именно это они и искали, анонимное счастье. Через несколько недель пришло письмо, без адреса, без подписи. «Анна, если ты читаешь, это значит, ты жива. Я не Светлана, но я была с ней, и я последняя из тех, кого ты спасла. Я ушла, и теперь учу других не бояться себя. Твоя борьба не была напрасной. Спасибо». Анна долго держала письмо в руках. Потом сожгла пепел, развеялся в снегу. Она больше не хотела возвращаться. Ни в воспоминания, ни в кровь, ни в темноту. Весной Артем сдал экзамены экстерном. Поступил онлайн в технический университет.
Хотел стать инженером-кибернетиком. Мила рисовала везде, на стенах, на листах, даже на снегу. Рисовала маму с крыльями, папу с мечом, себя в золотом платье с венком. Анна хранила эти рисунки в коробке с надписью «Наши настоящие». Однажды вечером, когда камин потрескивал и за окнами шел снег, Михаил тихо спросил: «Ты думала, мы когда-нибудь поженимся снова?» Анна улыбнулась. «Шачери деровасорте». Мы и не разводились. Но не было платья и торта и кольца, я не дарил. Он достал маленькую коробочку. Исправляюсь. Внутри простое кольцо без камня, но теплое. Она смотрела на него долго. Потом медленно надела кольцо на палец. Теперь все по-настоящему. Через месяц в маленькой церкви на берегу Байкала, где служил старик-священник, прошла самая тихая и искренняя церемония. Только четверо, он, она и двое детей, которые держали свечи и улыбались. Анна надела белое шерстяное платье, Михаил темный костюм с серым шарфом. Кольца клятвы поцелуй, и целый мир за их спинами остался позади. Вечером в саду у костра Мила спросила: «А теперь все будет всегда так?» Анна прижала ее. «Пока мы держимся друг за друга, да. А если опять придут плохие?» Артем ответил первым: «Мы сильнее. Теперь нас четверо, а вместе мы семья». И в ту ночь, впервые за много лет, Анна спала спокойно, без снов, без оружия под подушкой, с Михаилом рядом, с тишиной за окном, с миром внутри.